Доброго дня, шановные годыщи. На произведении научных тариффионов Свет мы предлагаем для вашей логи святкову программу. У нас в гостях відомий миколаевский композитор та выконавец Виктор Белонох. Вітаю вас, Викторе. Здравствуйте, Сережа. Здравствуйте. Дорогі телезрителі, знову з наступаючим праздником. Вас. Віктор, одна з ваших найкращих пісень, пісня Слід у серці стала лауреатом знаменитого телефестивалю російського Пісня Року. Це відбулося в 2001 році. І ми пропонуємо наразі цю пісню, яку виконують Олександр Панайонов та група прем'єр-міністр, в нашому ефірі. Народного артиста, телепроекта Рожденный человек в городе Киеве на Украине, Александр Фанайотов Окухарь я палко не задлы, о любит причину снова сердце. Александр Панайонов! Спасибо большое! Спасибо за ваш творчество, ребят! Приятно почувствовать знаменитый хит, сидящий поруч с ее автором. Виктор, вы пишете музыку, вы пишете песни и сами их выполняете. Больше того, вы были учителем известных ныне зерок российской эстрады, Олександра Сірова, відомого композитора Кіма Брейдбурга, наших миколаївських, е -миколаївських е зірок, хоча вони вже далеко-далеко в Росії і в Москві. І взагалі випрацював разом з Володимиром Мулявіним, знаменитим, який свій час зробив групу пісняри. Також випрацювали в багатьох інших відомих радянських колективах. Трошечки задаем эти часы. Ну, было интересное время. Мы были молоды. Много музыки было, особенно в Николаеве. Танцплощадки были легендарные. Верхняя, Нижняя, биоклубе, в парке Петровском. Ну, мы делали какие-то, пытались чем-то удивить публику. Насколько удавалось? Ну, кажется, что удавалось. Ким Бренбург, ему было 17 лет, он пел... Две украинских мои песенки, и вы очень хорошие песни. Вот такое. С Сашей Серовым я играл очень много на танцевальных вечерах, и на свадьбах, и в ресторанах. Я Александр Серов и Анатолий Миров. Вот я одной из песен сейчас вот в своей программе посвящаю Саше Серову как хорошему моряку и всем своим друзьям, морякам, которые были когда-то в море. Можно, да, Серёга? Ты в краях чужих вспоминаешься белым парусом над волной никогда не унываюсь, с детства близкий мне город родной. Гавань встреч и разлук, ты надежный мой друг, пусть порой судьба не нам я тепло твоих рук. Как спасательный круг пронесу по морям океана, Я тепло типа, вот твои круг, как спасательный круг, Пронесу по морям океана. В каждом отблеске не все чудится, Огонек твоего маяка море грезится, дома сбудется, Уж такая судьба моряка. Гавань встреч и разлук, И надежный мой друг, Пусть порую судьба нелегкана. нам. Я тепло твои круг, Как спасательный круг, Пронесу по морям океана. Я тепло твои круг, как спасательный круг, пронесу по морям океану. Спасибо за песню. Э, Виктор, вообще вот эта гитара, на которой вы сейчас играете, насколько я знаю, в свое время на ней играл сам великий советский бард и не менее э, великий актер Владимир Высоцкий. Это интересно, каким образом она у вас оказалась? И вы как-то общались с тем же Владимиром? Это Семеновичем? Мне московские друзья мне подарили эту гитару. Видите, вот на ней играл Владимир Семенович Высоцкий. Храни ее, береги ее, Лилей. Я говорю, ну хорошо, спасибо. Я даже не снимаю вот эти семь колков здесь, да, семиструнная гитара. Вот как У здесь шесть струн, я вижу, да? Да, нет, вот три и, си, и четыре, семь. А шесть струн у меня, но лишний механизм честь в память о Владимире Высоцком. И поэтому я хочу... Вот когда-то я работал в юности в Муздрам театре гитаристом, аккомпанировал Зини Кириенки, и там был Валентин Гафт. Валентин Гафт написал прекрасные стихи. Мы там на пляж ходили тогда в Динамо и как-то общались тесно. И вот я хочу его пропеть стихи, которые посвящаются Высоцкому. И... Послушайте, пожалуйста. спокойно, он не хулиган, Не пристает на полустанке. Малахов, вспомните, курган, Без страха шел такой по танке, Такие строили мосты, Каналы рыли и траншеи, Грязи, но души их чисты. Да жилы напряглись на шее, Не унижались, чтобы загроши, Не жили, чтобы вы по-идиотски. Ушел из жизни хулиган шипший, Ушел из жизни хулиган высоцкий, Они от нас ушли туда, С собой взявши наши раны светит новая звезда. Виновны в этом хулиганы. Не унижались, чтобы согрешили, Не жили, чтобы мы по-идиотски. Ушел из жизни хулиган шутший. Ушел из жизни хулиган Высоцкий. Они от нас вышли туда, С собою взявши наши раны, Моя горит звезда, виновны в этом хулиганы. Горит, горит на небе ну моя звезда. Спасибо вам за прекрасную песню. Скажите, пожалуйста, а сам Валентин Гафт, он знает об этой песне? Как-то, как-то вы общались с ним? После того, как вы ее сочинили? Ну, тогда еще не было этих стихов. Это вот буквально где-то месяц назад мне попали стихи его вот, книжка Там Гафт и Леонид Филатов. Это есть был этот стишок. Песня сравнительно новая. Да, это в о, о памяти о сотрудничестве с, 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 с Валей в одном театре. Мне посчастливилось, он был немножко старше меня, где-то лет на пять, наверное. И вот мы ходили на пляж, и память о нем я просто решил эти стихи взять в репертуар. А когда этот театр был здесь в Николаеве, тот же Гав, другие артисты, не знали, что вы прекрасно владеете инструментом, Нет. играете, как-то были какие-то какие... да, я Веч... в... вечерние посиделки, что ли? Нет, посиделок не было, но я там целый месяц работал. И, по-моему, через день был спектакль «Сердце девича затуманилось» и еще какой-то был спектакль, я летал две песни. Ария Дон Кихота, кто-то пел из актеров, и Зиня Кириенко, я компонировал, она пела песню «Сердце девичи затуманилось». И я там под печкой сидел, Езина потом напрощала меня, поцеловала меня, приглашала в Москву, помогать будет, все. Вот, так вот. вот память о них, так сказать, о светлом у меня вот. Ну, вы остались верны городу Николаеву, своей родине. Да, конечно. Виктор тем вообще... Более, под святым Николаем. Вообще, э, интересно э, ваше общение, ваши встречи с тем же Юрием Антоновым. Вы работали тогда вместе с Владимиром Мулявином в Минске и... Юрий Антонов приносил свои первые песни. Может быть, немножко об этом вспомним? все таки Антонов сейчас гений эстрады, скажем так. Я учился в Минске, и играя там в ресторане, и общался с Юрой. А учились и... где, извините, я вас перебью. В Виньязе, институт иностранных языков. Я... Вы именно да. иностранные языки я изучали? Я так любил английский, что поступил в Виньяз. И там чем угодно заниматься, только не английским. Бульбу убирали. Картошку, то есть. Да, психологии детей, семинары по истории КПСС, в общем, много. Но установочный курс, первый курс я очень добросовестно учился, и поэтому и из не двоечников стал отличником. А музыка была всегда рядом? Да, а Юра Антонов, ему было 18, а мне было 23, и он за мной бегал, значит, он младший меня, сильно открывал рот, вот когда я на гитару слышал, говорит, если бы как ты играл на гитаре, я бы весь мир объездил. А откуда он узнал о вашем существовании, Юра Антонов? Какие-то там... были интересные встречи. Нет, это как-то. Как... То есть вы, ну где-то же надо было показать, что вы что-то умеете. Нет. Раз Антон вас увидел. Ну, то, ну я с гитарой не расставался. А, а он тоже музыкант. Он уже кончил, музыкальный учился по классу аккордеон, он тогда кончил уже. И молодой мальчик, наверное, все любопытно, ему было интересно, и он общался со мной. Я был у него дома. Очень много раз там кушался у них, как говорят. Знаю Таню, сестру, его папу, подполковник, по-моему, запасом был, мама. Мама украинская такая очень хорошая женщина, все, все удивительные люди. Что вы скажете о его первых песнях? Он мне показывал, хорошие песни были у него. А у него хорошие стихи, понимаете? Вот то, что мне сейчас нравится, я сейчас занимаюсь стихами под, под гитару. Потому что музыка уже давно вся придумана. Вот сами стихи, понимаете, они заставляют вас вот как-то, чтобы их произносить, эти стихи. Вот подбираешь какой-то аккомпанемент или музыку. Вот Юра всегда хвалит своих соавторов, именно поэтов, понимаете. Вот когда он дает интервью, он только их хвалит. Музыку он не хвалит, а вот поэты вот, у него отличные. Когда вы находились и учились в МИСКе, вы также познакомились и подружились с Владимиром Мулявином основателем группы, легендарной группы «Песняры». И также вы с, ними с ним еще работали на каких-то вечерах, не знаю, на каких-то концертных площадках. Целый месяц играли в городе Муроме танцы. В парке. В России в, да. в парке, который находился в лесу. И я пел всего лишь две песни. В заповедных и дремучих страшных муромских лесах. А вторая песня «Бывает все на свете хорошо». А в основном играет там инструментальную музыку. Я когда Володя говорил, что Володя надо петь вот как поют, Орера поют, а он мне говорил, что я не люблю, когда музыканты поют. Он не пел тогда, Но ну, голос у него был хороший, но он не пел. Он не любил, когда музыканты поют. Но группу народную знаменитую создал. Но потом Орера там, это я... группа грузинская знаменитая. Понятно, что песня группа э, знаменитая, которую создал Мулявин, уже стала э, белорусская. Да, это... завоевала все советское пространство. Да. Ну, так... Виктор, я знаю, что вы пишете музыку, пишете песни, продолжаете это делать. А также я знаю, что вы один из немногих, наверное, в Украине людей, которые также э, занимаются степом, то есть чечеткой, по-простому говоря. Вот интересно, а как совместить чечетку с э, песней получается? Если это получается, можете вы это продемонстрировать нам сейчас? Это, здесь? это, это, это понимаете, это, когда я был молодой, начин, в 10 классе у меня была кличка, видите, чуть-чуть. Видя чечетка? Да. Кличка была. Вот да, Называет да, меня да, чечетка. Тогда музыка играла, а я танцевал. А вот сейчас я просто решил так вот дерзануть, понимаете, вот попробовать вот вставлять такие маленькие прочие вместо барабанов, значит, ногами. Это многие делают музыканты, ну, кто ногами владеет, там, они, понимают. Ну, я вспомнил кое-что, там, пытаюсь это, вот одна из песен. сейчас хочу вспомнить, там, если получится, не знаю, получится ли. Попроб... Думаю, у вас все получится. Попробуем. Если нет, может это черновик, такая черновая работа. Растет камыш среди реки, Он зелен прям и тонок, Я в жизни лучшие деньги провел среди девчонок. Часы заботу нам несут, Мелькая в быстрой гонке, А счастье в несколько минут Приносят нам девчонки, Ла-ла-ла-ла-ла

Спасибо, здорово. Ну, прекрасная песня, но хотелось чуть-чуть больше степа. Ну, это, я думаю, со временем. Да. Не может немножко. случиться. Я думаю, мы когда-нибудь с вами пообщаемся, и вы нам покажете также и чуть-чуть в более серьезном размере. Э, Виктор, ну, э, творческая жизнь продолжается. Вы продолжаете писать песни, и хорошо это делать, потому что вы любимый, вы интересный, на вас ходят вашу музыку слушает. И мы с вами Николаевцы, живем в родном городе. У вас судьба побросала по свету, насколько я знаю. Вы были во многих городах страны, играли во многих коллективах. Но в любом случае мы в родном городе, в Николаеве. Наверное, в вашем творчестве есть какая-то песня о нашем городе. Если есть, я думаю, с удовольствием народ ее послушает. Тут до осені постижені росі, жовте і зелене все навкруг, і гойдає хвилий чайку білокрилою, широчений повноводий, красень був, мій Миколай, рідна домівка, ти вічно юний, хоч давній за віком, місто дитинства. Перше кохання, Самий надійний приця, гавань остання. Кораблі акації у душі означені, де б не був я і куди не йшов, Щирою розмовою, піснею чудовою завжди згадую тебе. Мою любовь, синою розмовою, песнею чудовою, завжди згадував тебе мою любовь. Говорить всегда люблю спасибо. на дню раз двадцать говорю Это самое спасибо, ибо Я за все и всех благодарю За глоток воды, когда напился И за хлеб, который на столе За ночлег, когда я с ним простился И любимый город на земле И за эти встречи с добротою Той, что с детских лет в душе коплю И сберег ценою дорогою и за жизнь, которую люблю, и за эту песню, что с рассвета я встречаю новую зарю. Даже если я молчу об этом, все равно спасибо говорю.

даже если я молчу об этом, Все равно спасибо, говорю. Даже если я молчу об этом, Все равно спасибо, говорю. Я думаю, что мы тоже должны сказать спасибо, потому что, я думаю, приятно слушать песни в вашем исполнении. И от имени телезрителя я говорю, конечно, спасибо вам, Виктор Белонок. Но скоро мы все будем встречать долгожданный праздник, Новый год, Рождество Христова. И, естественно, напоследок, я думаю, попросить вас, Виктор, исполнить какую-то песню, посвященную именно этому святому празднику потому что это действительно праздник, который мы ожидаем целый год. И от него много зависит. Мы что-то загадываем какие-то желания, верим в их исполнение. Ну, вы тоже, наверное, как творческая личность, тоже что-то загадаете себе на Новый год. Потому что впереди целый творческий год. И песня, посвященная Новому году и рождественским праздникам. Львовский поэт Иван Гусяк. Кстати, я немножко добавлю, что именно с этим поэтом вы написали ту самую знаменитую песню «Слит в сердце», которая потом стала э, известна как украинская песня, исполняемая грубый премьер-министр. Львовский поэт Иван Гусяк. Начать свечерешню белый снег на кронах, Гилля нагинает, цветет в річ, На Різдво Христов, голубых певтона, До нас завитая, пила била, била ночь. На Різдво Христов, голубых певтона, До нас завитая, Біла, біла ніч, на дворі колядки будуть затихати Синє небо місяць тихо запливе, як же моя мила тебе не кохати у різдвянім царстві снігових алеї, як же моя мила. Кохати у різдвянім царстві снігових алей затишно нам буде у снігах глибоких, упаде сніжинка на твої уста І не зупинились люба наші кроки, і не йде ще вічність у нашій. І не зупинились Люба наші кроки, і не ще вічні у нашій літа Ларала, лада, значить, світ черешні. белый снег на крона, Гиля нагиная, светит в новой, На весь двух Христов, Голубых певтона, до нас завитая. Пила, пила, ни. На Рождество Христово голубых пептонах до нас завитает пила, пила Большое спасибо, Виктор, за этот праздничный эфир. Желаю вам творческих успехов в новом году. Дякую всем телеведачам, которые сегодня были разом с нами. И до новых встреч в новом 2013 году.